Відразу попрошу наших глядачів поставити цьому відео лайк. Таким чином, ми подякуємо нашим збройним силам України, оборонцям нашим. Ну і це відео побачить більше кількість людей. А ми розповімо, що це за відео. Пане Романе, це влучання в цистерни в на самому пункті Темрюк, Краснодарський край. Я так розумію, що це є логістика окупантів на Крим і на Херсонську та Запорізьку області. Нефтебазы довольно-таки серьезные в Темрюке. Помимо хорошей рыбы, как-то были там в свое время лет 30, больше 30 лет назад. Там есть серьезные нефтебазы, ну, естественно, и логистика, железнодорожные пути, подвоз, разброска, это все нужно уничтожать. Это продолжение, продолжение накладывания санкций Малюка-Будата. Они уже еженочные, я так понимаю, не, не дождались мы реальных санкций от наших партнеров, европейских и американских. Вот непосредственное налаживание санкций, так вот положат, так положат. Или покладут, так покладут. То есть вот так надо дальше уничтожать российские нефтебазы, НПЗ. Скорее всего, был, был серьезная атака россияне говорят, что сбили там 9 Нептунов наших, там до, да, до 30 беспилотников позбивали, но мы видим, как сбивают. По Нептунам там, конечно, вопрос, потому что дальность, это где-то в районе Новороссийска, дальность 300 километров от Угледара. В принципе, на излете Нептун мог бы, -то, конечно, туда долететь хотя вряд ли кто-то бы их подтаскивал под линию боевого соприкосновения. Но, тем не менее, эта, эта 300-километровая дальность, вот она включает в себя в том числе и э, новороссийские порты, новороссийский, э, новороссийский узел, э, в Темрюк тоже в него входит. То есть весь этот, все это побережье, э, там очень много этих нефтебаз, нефтеперерабатывающих заводов, нефтяных терминалов, то есть вся углеводородка России – которая, которая идет в основном на запад, она идет через этот узел, и туда однозначно будут лететь наши средства поражения. Новороссийск в том числе. То есть не забывают за Новороссийск, малюковцы, скорее всего, раз генерал сказал, сожжет, значит сожжет. Пане Романе, якщо брати останні два дні і наше зведення проглядається серйозна логістика, тому що от били по портах біля кричі, от тепер удар по Темрюк, е, нафтобаза, і ми рухаємось трішки північніше. Також є база Кавказ. Ось тут також є влучання по Кавказу нафтопереробні якісь е, е, резервуари Російської Федерації. Також є влучання. Ну і бачимо, куди влучали. От є порт Кавказ, і там як мінімум є дві. локации, где они тримали паливо. Ну, это вчера, Да, это вчера был удар. Вот этот удар, который был, там, до, до десятка ракет шло по району Керченской переправы. Это был удар и в том числе по порту Кавказ. Вот э, хорошее видео, кстати, есть. Было, было повреждено э, портовые э, постройки, нефтеналивные, ну или углеводородные терминалы. Э, ну и то, что мы вчера говорили, повреждены два парома это є підправи керченські переправи плюс е, е, систему противоздушне оборони. Ну, от, власне, пане Романе, згадуємо ці от кадри. Зараз бачимо, казали окупанти, що уламки впали на з е, в порт, де залізниця проходила. Ну, бачимо по кадрах, що це далеко не уламка, а серйозні прямі влучання. І такі от кратери, кратери дуже потужні. Это, кстати, как раз вот взрыв М-74. То есть вот этот, вот этот пролом делает суббоеприпас М-74. Ракета «Атакамс», вот скорее всего то, то, что мы вчера предполагали, так оно и было. Ракета «Атакамс» 300-километровая, М-39А1. У нее 275 суббоеприпасов. Взрывается она в воздухе, ну то есть подрыв идет, воздушный подрыв. Вот россияне почему всегда говорят, что они сбили все ракеты. Все ракеты дошли, выполнили свою задачу. Они подрываются на высоте э, несколько сот метров, разбрасывают эти суббоеприпасы, вот такие маленькие бомбочки э, М-74, которые делают вот в э, обшивке кораблей или паромов вот, вот такие пробоины. То есть, э, но их много, их 275. То есть они засыпают определенное место. На э, эту ракету очень сложно воздействовать, допустим, системой радиоэлектронной борьбы, у нее воздушный подрыв. То есть, они не уходят точно на цель, она а площадь накрывает. Любая рэп, ну там отклонит ее на несколько десятков метров, но э, не, не выведет ее полностью с траектории. А сбить ее тоже практически невозможно, особенно когда они не видят восходящую траекторию. То есть, это баллистическая ракета для того, чтобы вычислить точку встречи, нужна э, восходящая траектория. То есть, вся траектория баллистики, чтобы можно было рассчитать. Потому что на заходе у ракеты скорости больше двух махов, ее перехватить и рассчитать просто не хватает времени. Иногда ракета сначала э, бьет по цели, а потом только взлетают ракеты, э, уходят ракеты ПВО, которые пытались ее перехватить. И примерно так оно и происходит. Поэтому вот эта, вот эта работа ракета Атакам с достаточным количеством. Насколько я понимаю, если там по десятку Атакам с отправляют, то у нас уже достаточное количество этих ракет. А главное цели, подтверждение, ну и дальше подтверждение а, удара. Вот в течение суток, после того, как снимается информация с видеоряда или со спутников, идет подтверждение. Потому мы одну и ту же информацию можем, в принципе, два раза э, говорить. Один день говорим о том, что удар, второй день уже само подтверждение э, удара с видеофотодоказательств. Романе, і зараз поговоримо про те, що дані, яка нам передає в 16 дозволить бити по території Російської Федерації, але зараз час гадаємо. Наших глядачів попрошу поставити лайк нашому зведенню і також прокоментувати, які б вони хотіли бачити цілі влучання на території Російської Федерації. А наразі є точне підтвердження. Пане Романе, про те, що на Алтаї згоріла дача. Путіна наразі не можуть сказати е, відповідні служби в Росії, що трапилося і що це було, але горіло знатно, і бачимо, вгоріло вщент. Ну так таджики ж ремонтували, Они ж на таджиках зараз наїхали росіяни. Ну от ремонтники, скоріше, оставили привіт більшому Путіну со своїм ремонтом. Потому, скоріше, придеться еще раз переремонтувати. Це как раз говорить о том, що. национальные меньшинства, так называемые в свое время всех нас, Москва, москвичи называли нацменами, украинцев, белорусов, таджиков, казахов, эчкерцев, ингушей, якут, бурят, мы все для них нацмены. Ну так вот, нацмены будут оставлять сейчас такие подарки, а это внутренняя борьба уже, то есть это борьба за собственную независимости государств, и даже тех, которые уже вышли из Советского Союза, но до сих пор подвергаются нападкам россиян. То есть это касается и Украины, это то, того же Таджикистана, но и тех еще государств, которые э, на данный момент под гнетом Российской империи. Это и Северный Кавказ, средняя часть Средней Азии, Дальний Восток, в том числе, в общем, от, от Ичкерии, Ингушетии до Яку... Бурятии и Якутии. То есть весь, вся Российская Федерация – она, в конце концов, после развала мы будем с этими государствами дружить. России как таковой не станет. И, скорее всего, вот так, как горит вот этот российский путинский кусок дворца, это что-то часть, часть его резиденции, так называемая, которая оформлена была при постройке как дом отдыха для людей. Но, в конце концов, люди по-российски -по это только Путин и окружение. Пане Романе, до речі, є у нас гарне також відео, як летять безпілотники. Наші подивимося, а потім проговоримо. Безпілотник летить В сторону Руксин Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. Смотри, уже летит Смотрите, що я не знаю, що буде. Заявлена дальність цього польоту 1200, понад 1200 двісті кілометрів. Летів в напрямку Татарстану, Казані і їхній завод Казань Орг-Сінтез. Що це за завод, пане Романе? Наскільки він важливий для е, Росії? Це один із крупніших заводів по производству синтетики, в тому числі і пластика воєнної відомі, то є в воєнному відомстві. Поэтому одна из задач, конечно, уничтожение. Дальность до да, 1200 километров, скорее всего, это работа уже главного управления разведки. Пока это еще не подтверждено, но исходя из направления, задач и дальности, скорее, скорее всего, это гуровцы продолжают уничтожение военных объектов в Татарстане. И тут еще не факт, что это именно там часть беспилотников шла именно по Татарстану и могут лететь и дальше. То есть мы видели работу и на 1500 километров, и на 1800 километров, а это в основном маршруты, которые проходят через Татарстан в том числе. Поэтому могли как раз видеоряд, это мог быть один из беспилотников, который может быть еще летит и выполнит, и выполнит задачу в ближайшее время.